Всем привет! Сегодняшнее видео по просьбам подписчиков у меня будет про мою Гранту. В прошлом году, ровно год назад, я делал обзор, небольшой обзор, рассказал про свою машину, и там я обещал через год рассказать дальше, что вот произошло через год, как он себя показал за этот год езды. Вот. Ну, в прошлом видео я рассказывал Гранта Универсал Классик, 8-клапанный, 87 лошадей. В принципе, по двигателю, если, скажем, сейчас я вот открою. Вот я открыл капот. Тут, в принципе, вот проехал 10 тысяч за год езды. За год езды у меня проехал я 10 тысяч километров. Ровно 10 тысяч. На первое ТО я поехал, обратно возвращался, 10 тысяч было. За эти 10 тысяч километров я ни разу не добавлял масла в двигатель. Масло, в принципе, не ест. Все нормально. На первом ТО увидели, вот даже написали, он пустой. Аккумулятор, блин, здесь бочонки были практически пустые. И вот под капотом у меня рассказывать больше нечего. Все нормально. Так что двигатель масло не ест пока. Аккумулятор был, может, с завода так залили. Вообще он пустой. Я не понимаю почему. От чего. Вот. Ну, по колесам за год езды я порвал с водительской стороны одну покрышку. Именно порвал. Попал я не знаю на что. Короче. Вот. Еще по колесам что. Здесь вот именно вот это колесо с пассажирской стороны. Люфт. Где-то. Да, люфт был и есть. Поехал я на ТО. Как вы видели в моих каналах, там я рассказывал про это колесо, про этот люфт. На первом ТО этот люфт не устранили. Ну, я не знаю почему. Это не опасно, говорит. У меня еще руль шаталась, как бы вибрация была, думал там от колеса. Но это от балансировки, там грязь убрали, и этот люфт у меня с колеса ушло. А в колесе как было, так и есть. Вот. Ну там бумажного лакита какая-то с заводом, надо там что-то обговорить, чтобы поменять, устранить этот люфт по гарантии. Вот. Давайте в салон зайдем, потому что очень ветрено тут. И уже дальше я буду рассказывать. Ну вот, ребят, я уже в салоне, в автомобиле. И как и говорил, я за год проехал 10 тысяч километров. И в принципе у меня до этого, здесь ветрено, до этого была машина Калина. И я на нем примерно от 10 до 15 тысяч километров в год ездил. Сейчас в данный момент у меня показывает 11 694 километра. Ну, после ТО. Я ровно в мае, где-то примерно дни покупки, и в этом году у меня ровно год получилось. Вот. Ну ладно. Я покупал в 2020 году, эта машина была Универсал Классик 527 500. Сейчас в данный момент, я вчера посмотрел, 589 500. Вот такая цена сейчас у этого автомобиля. Про комплектацию, про все это дело я в прошлом видео рассказывал. Если не забуду, я под видео оставлю ссылку, чтобы пересмотрели вы. Вот. Были вопросы от подписчиков своих, ну, разные вопросы, всяко разные. И вот один человек спрашивал, как, говорит, капот там видно, не видно, когда едешь. Ну, это зависит от человеческого роста. У меня рост 1,85 м, скажем.
И я высоко сижу, я половину капота вижу. Половину капота вижу, а если пониже, уже все, капот не виден. Все, уже ты не увидишь капот. Второй минус для высокого роста, это вот я сижу, и в панели прибора верхние лампочки, вот поворотники, я не вижу. Вот включаю поворотник, я лампочки не вижу, там загорелась, не загорелась. Надо чуть-чуть тоже голову приспустить. Потом уже увидишь верхние лампочки в панели прибора. Вот такие минусы небольшие. Это как бы сделано, как бы машина, салон чуть-чуть для низких, для невысоких людей. У меня лично я высокий, и уже некоторые минусы я вижу. Вот. Потом вчера еще меня спрашивали насчет коррозии, днища там. Лично мой совет антикорам этим, что вот предлагает автосалон с новой машины делать, я думаю, это, если много денег, конечно же, дадите, вам набрызгают этого антикора, он не нужен. Там заводская смазка, где-то миллиметра 3, но очень хорошо обработана, днище автомобиля. И я на Калине проездил 10 лет езды, днище у меня новое. Вот. Если сравнивать Гранту с Калиной, кузов одинаковый, один в один. И, в принципе, я выбирал, когда эту машину, никакого разницы я не увидел. Но разница в том, что кузов как будто хрупче, это слабее, что ли. Вот ты загрузишься, когда ты груженный едешь, и как лесовоз, груженный лесовоз, все скрипит, думаешь, ну консервная банка, действительно, я честно говорю, это сделано так, что очень как будто, ну, не жесткий, что ли, фиг знает, не очень нравится, все скрипит. Но это на езду не мешает, конечно же, все равно тебя довезет, куда тебе надо, не принципиально так. Второй минус — это стекла, именно задние стекла, которые все время езды, вот, скажем, до города 160 километров, и за это езду он все равно чуть-чуть, где-то миллиметр-два, потом все время старается приспуститься и начинает там дребезжать. Очень как-то все как будто на соплях сделано стекло. Есть это минус, вот это как-то, но это не на, так же, как говорю, это на езду, в принципе, ну, наши так делают, что потом. Вот. И насчет зимы, вот мы живем на севере, и у нас 20 градусов минус, и 30 градусов, и 35. Ну, 35 я еще не выезжал, но уже где-то 28, минус 28. Печка кое-как справляется. Спереди в колени очень сильно дует. Прям холодно становится коленам, во-первых. Потом стекла замерзают, задняя сторона вообще леденеет, и до сюда кое-как там зеркало там смотреть, ну, обогрев не справляется, это тоже минус. У меня на Калине, в принципе, то же самое было, но здесь как будто еще, я думал, эта машина теплее, мне казалось, когда я покупал летом, но практика показала, что зимой он меньше справляется, как сказать, с обогревом. Вот так вот. Это тоже, опять же, ну, есть плюсы, есть минусы. Так что... Так. Я даже не знаю, что еще добавить. Но все равно, думаю, плюсов в этой машине больше. Потому что любой россиянин как-то сможет купить для семьи, для езды. Можно там и груз перевозить на универсалом. На универсале этого опрокидывается эти, как сказать, сиденья, там можно большой груз привезти, там стиральную машину, и
еще что-то там я в этой машине перевозил. Вот. Ну, вкратце рассказал. Потом спрашиваю, стоит, не стоит брать. Ну, это каждый сам по себе решает, что покупать. Но лично я про эту машину плохого я не буду говорить. Думаю, стоит брать. Потому что более-менее так, не такой дорогой, как иномарки. И тоже я не могу сравнивать иномарку с российским автомобилем. Потому что я не водил еще иномаркой. Может и, конечно же, 100 раз лучше, но что имею, на том и езжу. Так что, если есть деньги, покупайте, и будет он ездить. Хвалить не стану, как есть, в принципе, то и рассказал. Минусы в том, что стекло все время старается немножко приспуститься, обогрев, как сказать, не справляется холодно зимой. И, в принципе, минусов тут нету. Кузов чуть-чуть скрипит. По двигателю, что могу сказать? У меня на Калине, сколько там было лошадей? 82, наверное. Здесь 87 лошадей. После Калины я когда сел, думал, машина сильнее, мощнее. Но вот вы будете каждый день ездить, и уже этой разницы не будете чувствовать. Как будто 87 ездит как 82, и уже не будете ощущать той силы. Если вы будете покупать 150 лошадей, наверное, также вы привыкнете, и уже как будто будет казаться, что 150 как 100, разницы нет. Это первоначально, вот как будто все по-другому, а привыкаете, вот и все. Магнитолу, от которой я вот поставили, тоже, в принципе, вот работала. Считай, я когда езжу, все время включенный, круглый, не выключаю вообще. Но в радиоволны почему-то вот у меня, если взять от Сыктывкара, кто в Сыктывкаре живет, понимает, там до Косткороса еще как-то связь ловится, а уже дальше в нашу сторону уже связи не ловит. Может антенна слабая, может еще что. Вот. Ну что еще рассказать? Все вроде, ребят. Обещал, рассказал. Хотел в мае все это дело рассказать, но сейчас все тянул, и наконец-то я нашел время для этого видео, чтобы хоть немножко рассказать вам про свой автомобиль. У нас после того, как я купил этот автомобиль, у нас в селе еще 2 автомобиля таких появилось. Один точь-в-точь такой, второй стандарт, ну самый дешевый который. В принципе, также ездят. Вот у меня один вот настораживающий момент, это люфт колеса спереди. Там у меня проверили как бы на шум, на люфт, на шум в основном проверяли. При мне даже, как сказать, подшипник там шумит или нет. Подшипник вроде не шумит. Я не знаю почему. У меня сосед тоже купил у Гранта седан, наверное, получается. У которого задница-то чуть-чуть ниже вот такой. И у него с водительской стороны заднее колесо. Тоже точь-в-точь такой же люфт. Прям слышно, как люфтит. Он тоже на ТО ездил, также не поменяли это. Я не знаю, что ему ответили, не помню. Он мне рассказал, но я не помню. И вот не меняют, хоть убей. Я не знаю, какой толк туда ездить, если подумаешь, гарантия. Вот элементарно, вот скажем, попросишь их поменять, и они ссылаются на как заводы или еще на документы какие-то. Хотя взял бы любой салон, там зашел, поменяли. Вот скажем, ты оставил там сейчас первое, то 7 с лишним, но мне скидку сделай, у меня дешевле вышло, а 7 с лишним тысяч. А замена там подшипника, думаю, обойдется, 2000 может поменять, если в салоне она.
Или сам поменяешь. Да, фиг с ним. Сказали дилеры, ну, эти, как сказать, механики, что не опасно для езды. Будем ездить. Но я каждый раз, после каждой поездки все время как бы проверяю люфт. Больше становится, меньше. Все время одинаковый. Я не знаю почему. Все время не убавляется, не прибавляется. Вот. Ну, единственный минус в нем, вот, который настораживает, это люфт колеса. А в остальном, что вот, ну и обогрев еще желательно помощнее, чтобы стекло хорошо обогревалось. А в остальном, в принципе, зачем придираться? Знаете, что покупаете, и все. Все жалуются на российский автомобиль. Я, в принципе, нет. У меня третий автомобиль, и всегда довозил до дому. Зачем? Я не миллионер, чтобы покупать за 3 миллиона хорошую машину. Вот так. Будем ездить на Гранте пока. А там посмотрим. Ну что, ребят, надеюсь, ответил на ваши некоторые вопросы. Может, и где-то что-то я забыл. А в принципе, да и рассказывать тут нечего. Я еще мало проездил тут. Скажем, если 100 тысяч проездил и что там происходило, есть что рассказать. А у меня 10 тысяч только. 11 тысяч я проехал в данный момент. Вот. Ну тут вот, как вы видите, 11694 пробег. Вот как выглядит, не знаю, видно, не видно, капот. Если смотреть прямо, там, ну, капот все равно виден. Если низкий человек, конечно же, нет. Когда ты низкий человек, у тебя видны вот эти лампочки, антилампочки. А я высокий, и уже верхние лампочки, верхний ряд не видно. Один минус тоже есть вот в нем. Ну, салон как салон. Примерно вот так. Очень много места. Высокие, длинноногие. Тут можно сидеть сзади, там ничего не мешает. Насчет салона хороший. Места много. С 14-м, Лада, скажем, Жигули 14, и у меня голова там потолок прикасалась, и ноги там вообще места нету там. Здесь море места. Вот. Ну что? Опа. Тут, смотрите, сено убрали. Вот, сено убрали, и такие тюки тут стоят. Красиво. Здесь сейчас ветрено, и комаров вообще нету. А там река. Тут тоже частники сено скосили. Как бы здесь колхоз косит основной, а здесь территория уже можно скосить частникам. Тоже дофига травы. Там река. Река очень мелкая в этом году. Гора. Не раз я показывал, сюда приходил. Вот такая красота у нас. Река высохла вообще. На мотор как проехать можно. Иван-чай там растет. Надеюсь, видно. Здесь окраина села нашего. Ну, уже не раз я тут тоже снимал. Ну все, думаю, пора заканчивать этот фильм. Спасибо всем, кто досмотрел. Может, кому-то интересно было услышать
про Гранту. В принципе, как и говорил, хорошая машина. Я не жалею ни сколечко, ни копеечки. И вообще не жалею, что я купил эту машину. Работает хорошо. Вон он. Вот такой вид у него. Бывало так, что загрузишься и не хватает для груза места. Хочется еще метр побольше, повыше. Но смотря, для каждой работы своя машина должна быть. Для семьи вот эта машина, в принципе. Вот так. Багажник сверху можно поставить. Все, ребята, пока и ждите новые фильмы.